Кольори оточують нас всюди. Вони присутні у всьому і крізь і грають важливу роль в нашому житті. Я б сказала, що колір це те, у що вдягнений наш світ. Голуба стеля, жовта лампочка, зелена ковдра це так прекрасно. А головне не випадково. Адже кожний колір щось означає, несе свій зміст, а значить, можна цим користуватись. Головне знати, як Є така гіпотеза у тому, що цвета благотворно впливають на психіку, на підсознання чоловіка і е, яким-то образом в конце концов викликають позитивні емоції, а позитивні емоції. Ну, возможно, позволяют быстрее выздороветь. Есть вещи, которые обладают психотерапевтическим эффектом, но они не имеют отношения к психотерапии. Ну, например, там, терапевтическим эффектом может обладать хорошая беседа. Терапевтическим эффектом может обладать там, чашка ароматного чая. Да? То есть ну, мы не собираемся относиться к этому как к терапии, но эффект от этого э -э, может быть терапевтический. Да? То есть какой? Ну, который способствует там, э -э, ну, там, настроения, да? Там тому что что-то там улеглось, может быть что-то анализируется в это время, да? то есть как-то идет гармонизация психики. И поэтому вот если говорить о цвете, то, наверное, проще, ну, вот больше всего можно говорить о психотерапевтическом влиянии цвета. Началось все с радуги, потом закончился первое, что увидели, да? это радуга. Это по сути дела собрание всех цветов. И они так или иначе воздействуют на человека. Кому-то это нравится, кому-то кто-то, допустим, предпочитает один цвет, кому-то приятно другой. Одягаючись у різні кольори, люди на підсвідомому уровне размовляют между собою. Женщины, да, некоторые привыкают вернее, любят какой-то цвет яркий. И мужчины даже, вот Евтушенко в этом году, ему 80 лет будет, он чем отличался, в отличие от всех других поэтов, угу. того же Вознесенского, там было Ахмадулина, он таких рубашках всегда приходил, Ярких, красных, там, ну не красных но, ну цветные рубашки. То есть это тоже выражение. Это да? выражение, да. И все его так запомнили. Пиджаки. Вот он он как попугай вроде бы, да? А тем не менее, он несет радость, он этого не боится. Если человек в большей степени предпочитает теплые оттенки. Это не всегда говорит о том, что он такой совершенно позитивный, совершенно дико эмоциональный. Это говорит лишь только о том, что в данный момент, вот непосредственно в данное время, он чувствует необходимость в определенном воздействии на себя психологическом. Чаще всего, если это, допустим, красный цвет, то вообще в природе для любого живого существа красный цвет это символ тревоги, если вы понимаете, о чем я говорю, то есть это цвет крови, это цвет опасности и обязательно если на дорожные знаки посмотреть то предупреждающие знаки об опасности обычно красного цвета то есть это не всегда позитивная эмоция и красный цвет человека приводит к состоянию повышенной возбудимости и если человек чувствует некое ослабление сил да он должен использовать угу. красный цвет для понятия тонуса и в том случае если у вас низкое давление Червоний колір діє оптимістично. Він володіє енергією та натиском, підштовхує до вчинення великих справ. Червоний колір колір сильних людей. Він уособлює наполегливість та волю, викликає позитивні емоції. Однак зловживання червоним кольором може привести до роздратованості. А якщо ви відчуваєте млявість, небажання братися за важкі, але необхідні справи, скористайтеся червоним кольором. Ви хочете влаштуватися на роботу? Колір і тут вам допоможе. Достатньо тільки знати всі секрети мовою кольору. І можна з легкістю привернути до себе співрозмовника і навіть заявити про свій інтелектуальний рівень. У виборі, скажімо так, костюму на презентацію якоїсь наукової научної роботи потрібно підійти і скажімо. но очень взвешенно Точно так же, если вы желаете устроиться на работу, потому как э, менеджер по приему на работу обязательно обратит внимание на то, как вы одеты, на то, э, какие элементы вы использовали для своего костюма. Так универсального рецепта нет, но э, некоторые специалисты, психологи советуют использовать синий цвет, голубой цвет и белый. Или комбинации серого, зеленого, комбинации черного и серого, и зеленого. Вот такие вот. Это, скажем так, воздействует на человека с вами общающегося, на, на оппонента в некоторой степени успокаивающий То есть человек, видя оппонента в таком костюме, не ожидает от, скажем, будущего работника каких-либо неожиданных вещей. Mm -hmm. То есть человек уравновешенный, человек спокойный, рассудительный. Человек, использующий зеленые, синие, серые оттенки, имеет достаточно высокую степень интеллектуального развития, поэтому, безусловно, нужно этим пользоваться. Идя на работу не стоит одевать розовую mm -hmm. кофточку, нежелательно. Mm -hmm. Да, не потому, что розовый цвет плохой, нет, розовый цвет очень позитивный, очень правильный, но... Дело в том, что он несет некий элемент легкомыслия. Uh -huh. А вот чтобы, скажем так, ощутить некое состояние релакса, то в конце концов можно посидеть в зеленой комнате. Даже вот в некоторых киностудиях, когда человек ждет прямого эфира, его заводят в зеленую комнату. Uh -huh. И вот люди, которые должны в прямом эфире выступить, чтобы они успокоились, они находятся в зеленой комнате. И тем самым... Мертваряються. Зелений колір позбавляє від негативних емоцій стресу, послаблює збудження та відновлює стабільність. Також він сприяє ритмічній роботі серця відпочинку ока зниження нервозності. Оскільки зелений колір допомагає позбавитись від негативних почуттів, звертайтесь до нього в штормові періоди життя. Він заспокоїть та охолодить емоції. Також велике значення має колір в інтер'єрі. Від того, якого кольору ваші меблі, шпалери, а також що висить на стіні, залежить ваш емоційний стан. Ми практично 90% своєї життя проводимо або в спальні, або на кухні, або десь в гостині. І, відповідно, інтер'єр має також відповідати вашому психологічному стану. Якщо людина спокійний, И вам нужна некоторая энергетическая подпитка, а вот как раз самое место использовать некое розовое пятно. Я не говорю о красном, я говорю о розовом пятне. И оно будет весьма уместно в комбинации с серым, белым, черным цветом, возможно, с некоторыми оттенками синего. То есть не случайно есть такая специальность: дизайнер по интерьеру и дизайнер по интерьеру обязательно знает эти моменты, что в детскую комнату Ні в кому випадку не можна із яркі цвята, інакше рібенок буде відволікатися і не буде займатися уроками. Помаранчевий колір пробуджує радість життя і веселощі. Особливо корисний помаранчевий колір як засіб проти роздратованості страху депресії. Цей колір благотворно впливає на залози та легені. Він допомагає при депресії, апатії та втраті апетиту. Позитивно впливає, коли выникают проблемы с травневой системой ташкиряными захворюваниями. Если, к примеру, вы сделаете интерьер вашей кухни оранжевым, вам будет постоянно хотеться кушать. Вообще оранжевый цвет достаточно здоровый, такой вообще его используют, скажем, в рекламе аптеки, и в спорте, да. То есть такой энергетик, да. И вот, если такой вот энергетик разместить на кухне, вы будете постоянно кушать и набирать лишний вес. Блакитний колір. За допомогою блакитного можна спокійно споглядати та міркувати. Допомагає при негативних психічних станах, сором'язливості, при хвилюванні під час спілкування. Дії розслаблюючі. При безсоні можна заснути. Допомагає при астматичних та алергічних станах. Дизайн помещений он обязательно учитывает терапевтический эффект цвет, цвета. Ну, например, там вот цвет красный, оранжевый, это цвет спортивных залов, желтый, потому что это активность, это движение, это агрессия, какая-то доля, да, допустим. Жовтий колір. Це колір душевного розвитку. Він надає бадьорість, заспокоює нерви, знімає душевну та нервову втому. Отже, цей колір добре підходить для шкільних та університетських приміщень. Допомагає при порушенні травної системи. При непрохідності кишечнику. Викликає шлунковий сік. У кожного цвіта є положительне отрицательне полюс. І на отрицательному полюсі жовтого того цвіта, наприклад, излишний может гламур, там какая-то такая вот завышенная такая вот, ну как бы, ну не самооценка что ли, но как бы такое вот завышенное притязание какие-то, с претензией на какое-то совершенство вот такое. В принципе, вот, ну как и синий, да, там голубой приятный цвет, цвет романтичный, да, вроде бы спокойный, а в то же время темно-синий цвет, цвет робы, цвет э, вообще спецодежды, что такое спецодежда, смирение. Немножко депресії, де да, сину грусть. Да. Ну, Покорність. Синій колір заспокоює, врівноважує. Зменшує біль, знімає запалення. Він охолоджує, тому корисний при опіках та підвищенні температури. Синій колір заспокоює, розслабляє та відкриває дорогу творчим думкам. У каждого человека приоритеты цветовые и световые абсолютно разные. И некоторым людям нравятся темные оттенки, светло, светлые оттенки, пятна какие-то цветовые. То есть здесь вот эта комбинация цвета, пятен и формы у каждого человека индивидуально. То есть единственные, кто решит эту проблему за вас, вы сами, угу. кроме вас никто. Давайте навчимось користуватись тим, що вклав творець в наш світ. Тим більше шкідливих кольорів не існує. Головне не зловживати кольором або ж правильно їх поєднувати. Стоїть сиренів з жовтим цветом, в психіатрії взагалі комбінація таких цветов вважається депресії, вгнетюся і склонності к суцідальним наклонностям. прежде що ви комбінуєте два цвета. хорошенько подумать. Причем там определенные оттенки имеют значение. То есть, если сиреневый ближе к голубому, а желтый ближе к лимонному, это уже раздел из психиатрии, это сто процентов. Если сиреневый, к примеру, ближе к розовому, а желтый ближе к оранжевому, то тут просто легкое такое психологическое расстройство или человек слишком эмоционален, избыточно эмоционален. Нельзя полностью говорить, этот цвет благоприятный, этот неблагоприятный. Полностью так нельзя сказать. Просто это может быть приятно мне и неприятно вам, например, да? То есть вот, однозначно не существует. Более трех цветов я бы не советовала. Иначе начинает сознание возмущаться, что происходит. Вот если говорить о том, что синий цвет приносит умиротворение, некую такую ленность, красный цвет при этом приносит возбуждение, да. И тут сразу возникает в мозгу такое, о чем мне делать. Либо мне возбуждаться, либо мне умиротворяться. Поэтому э, сочетание синего и красного в результате дает сиреневое. Это то, о чем я вам говорила. То есть это возмущение мозга, что мне делать, как я должен себя вести. То есть если вы чувствуете, что ваше эмоциональное состояние такое вот, абсолютно ленивое, такое никакое, да. Ну, попробуйте. Тогда можна использовать ці цвета. А якщо такого ощущения нет, лучше не использувати такі от комбінації цвіта. Фіолетовий колір заспокоює нервову систему. Його можна використовувати при психічних та нервових порушеннях. Допомагає при будь-яких запаленнях, при мігрені сприятливий для духовного розвитку людини у творчих людей підвищує працездатність. Люди, которые оттенков, вот таких як зелений, синий, э, і сочетают їх вместе з серим, вместе з білим. Ті люди достатньо ровные в своєму поведении. Они, несмотря на то, що бувають. творческими, тем не менее они склонны к познаванию. И вот эта вот склонность к познаванию, к узнаванию нового, она, как правило, приводит к повышенной интеллектуальной возможности мозга. В принципе, это несложно понять. Полезнее понять, вот смотрите, вы одеваете другой цвет, и как вы себя чувствуете. И тогда это есть то, в чем вы нуждались. Я одеваю там, красный, чувствую себя такой бодрой, энергичный, например. Да? Ну тогда это значит то, в чем я нуждаюсь сейчас. И поэтому я выбираю этот цвет. А если, то есть, ну, есть такое понятие, как потребность, да? Ну, и важно определять, что тебе нужно, вот это и есть потребность. Вы можете ходить в одном цвете, при этом иметь, допустим, ну, какой-то незначительный элемент другого цвета. Mm -hmm. Не знаю, там сумочку, там заколочку, там какое-то колечко или там бусики какого-то там другого цвета, которые будут вам давать определенный эмоциональный посыл, и, соответственно, вы будете вот заряжены mm -hmm. таким вот элементом цветовым. Як ви розумієте, все просто треба тільки наситити себе певним кольором, і гармонійний стан знов повернеться до вас як в фізичному, так і в емоційному плані.